И еще раз про этюд с натуры. Этюд, скетч, набросок. Небольшая по размеру и короткая по времени зарисовка с помощью масляных красок в нашем случае, да? Такая работа не предполагает длительных последовательных многодневных сеансов, так что обычно используется техника а-ля прима с вариациями. Тем не менее, нам все же хочется, чтобы исполненная работа имела какой-то вес, а не была просто небрежно, этюдно сделана. Обычно этюдом считается подготовительная работа к большой картине, но у современных художников до картин дело часто вообще не доходит. Подобно тому, что подразумевается под этюдом в театре и в музыке, в живописном этюде тоже может отрабатываться и совершенствоваться какой-то технический прием. К тому же этюд основан на живом восприятии, первом впечатлении и часто смотрится более живо, в нем кажется больше искренности, чем аккуратности. И да, он может получить статус самостоятельного произведения, особенно при правильной подаче. Как мы уже говорили, классную работу можно написать где угодно, когда угодно, даже не сходя с места, покрутившись вокруг одного пня. Только придется подключить глаз художника. Для вкусной живописи придется усилить работу рецепторов, восхититься, воодушевиться и захотеть поделиться этим со зрителем. То есть, прежде чем начать писать, нужно знать, что примерно получится. Или, вернее, что является концептом того, что мы собираемся получить. То, что некоторые фиксируют в своем блокноте за секунду до того, как взять в руки краски. Это движение, пластика линий, особая красивая статика, выхватывание светом объектов из темноты, миграция света, силуэты, ритмичное сочетание пятен, цветов, этих двух или этих. Или здесь будет сильная и слабая контрастная пара. И определить это нужно не столько для того, чтобы усилить концепт, а скорее, чтобы пожертвовать остальным. Войдя в рабочее состояние, сконцентрировавшись, если хотите, находясь во власти вдохновения, глаз художника становится чувствительным, всеядным и может увидеть красивое и достойное для этюда и там, и вон там. Да еще и знания о предмете изображения нам мешают. На основе прошлого опыта мы зачастую пытаемся изобразить, отрисовать объект излишне натурально или более объемно. Окошки там посчитать все. Написать более понятно, более цветно, хотя он выглядит плоско и закрыт наполовину другими объектами и практически нейтрально серый, просто из-за окружения воспринимается цветным. Не забивая голову композиционными правилами, их можно будет проверить потом, достаточно определить место концентрации внимания, центр, и начать именно с него. По белому холсту работать трудно, помогает цветной грунт или заранее нанесенная имприматура. Или можно просто быстро растереть очень жидкую краску на пенене, определяя неуловимые движения, структуру картины, подчеркивая направление зрительского внимания, взгляда. Натура подсказывает их. Это именно те складки одежды, именно те линии в пейзаже, они все подряд, те рельсы, которые укладываются в наш концепт. При правильном полутянущем грунте этот условный подмалевок впитывается и высыхает почти сразу. Последовательность растворителей помните, да, от тощего к жирному. Пенен, тройник, лак. Положим так. Можно работать из намеченного композиционного центра к периферии. В центре замельченность выше, деталей больше, отделка точнее. Лишних мазков стараемся не делать, на исправление тратится слишком много энергии. Художник Ричард Шмидт любил говорить, что для приемлемого результата всего-то нужно, чтобы рисунок располагался на холсте в правильном месте, мазки были правильной формы и размера, а также цвета, яркости и насыщенности, а границы этих цветовых пятен были бы подходящей мягкости и жесткости. Всего-то. То есть
Навыки рисунка, понимание внутренних конструкций, объема, перспективы нужны ровно для того, чтобы некие красивые пятна, которые мы набираем из мелких мазков в нашем намеченном центре, но это не обязательно в центре картины, да, чтобы пятна не противоречили всей этой базе и были похожи на то, что мы видим. Начинаем с темных, безбелильных мест, переходим к плотным пастозным цветам. Потом можно заняться переходами. Со стороны света это максимально насыщенный цвет объекта, локальный цвет. В начале тени это противоположная ему по теплохолодности зона, менее насыщенная, стремящаяся к комплементарному цвету. Но кто-то любит двигаться постепенно, сначала тени, потом переходы, потом самые светлые места. Можно и так. Если работать по некоему прозрачному подмалевку, а он все-таки может чуть размываться следующим слоем, в избежании грязи используем тот же цветовой оттенок, как бы добавляя цвет, корректируя лишь светосилу. Или, что называется, домешиваем не цвет, то есть разбеляем на цветах до однородного оттенка, перекрываем. Недомесы, например, при работе с мастихином, конечно, возможны. Зацепили на палитре один цвет, второй и сразу на холст. Они хороши с 2-3 не очень удаленными на круге цветами, но они становятся опасными и могут привести к пестрой дробной каше, если взять несколько противоположно ориентированных на круге цветов. То есть массу можно будет назвать цветом, если ваш коктейль в блендере домешается до однородного состояния. А до этого момента, пока все крутится там, это выглядит страшновато. Так что все грязное надо домешивать или не мудрить с количеством ингредиентов. Правильная форма и размер мазков – это тот самый ритм, контролируемый художественный хаос. Форма мазка, как и штрих в рисунке, должна помогать понять форму, но не быть слишком одинаковой. Мелкий фактурный мазок покрупнее, 2 мелких, средний, прозрачный, большой, крупный, плоский и так далее. Попасть в натуру значит подобрать правильно все 3 характеристики цвета. А границы цветовых пятен – это еще один сложный ритм, который должен помочь завернуть форму по краю или, допустим, оторвать объект от фона, если нужно смягчить дальний, а иногда и передний план. Кажущаяся простота решения, чем дальше, тем мягче граница, работает не всегда. Иногда именно на втором плане жесткая граница обеспечивает тот самый необходимый уровень внимания или обнажает ту самую красивую в пластическом отношении линию, нужную для концепта. Наше зрение позволяет нам ощущать пространство, как бы ощупывать объем. К тому же, благодаря аккомодации мы можем увидеть любую границу в резкости и расфокусе, если захотим. Помните, все ради концепта. Равно как и простое решение. Фактурное ближе, гладкое дальше может быть пересмотрено, особенно в этюде. И, конечно, главные концептуальные элементы надо решать в начале пути или, во всяком случае, знать, как вы собираетесь их решать, как изображать. А те, кто вознамерился отдаться чувствам, вдохновению, волнам настроения или что там у них еще, и начинает писать пейзаж с неба, портрет с одежды и стула, может обнаружить, что растратил энергию, а главное, относительно скудные средства изображения на не самый главный элемент. В общем, с чего же начать? Начните уже с чего-нибудь. Начните с главного.